Вітаю на каналі Української правди. Маємо дві новини останньої години. Хороша новина в тому, що Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги, до якої зокрема увійшли декілька дві ЗРК Айрі СТІ і три Хаймерси. Там, крім цього, ще 10 танків, боєприпаси до них і е, різні машини. Неприємна новина в тому, що міністри оборони країн НАТО не погодили план фінансування України, який передбачає збереження виділення щорічної допомоги на рівні 40 мільярдів євро на рік. Але це не остаточна історія. Союзники продовжують узгоджувати позицію з цього питання, продовжують у Вашингтоні на саміті. Е, отже, це не головні новини, а новини з останніх. Що стосується головного. То тут власне ну, об'єктивно важко оцінювати. Очевидно, що 50 мільярдів заморожених активів вирішують. А по-друге, цілий день цілий день повітряні тривоги і обстріли. Власне з них і хотів би почати разом з Ігорем Левіним, ізраїльським військовим оглядачем. Пане Ігорю, добрий вечір. Да, добрий вечір. Ну, от нічна ранкова й денна атаки росіян балістикою офіційно це не підтверджується, але багато моніторингових каналів кажуть про старокостянтинівський аеродром, і ніби все це спроби руйнації підготовленої для F-16, винищувачів інфраструктури. Які шанси в Росіян, власне чому вони настільки націлені на цей старокостянтинів, і чи вдається їм, хоча б щось? Ну, удается или не удается, информация закрыта, мы же прекрасно понимаем. Вот. Так. Счет авиации, это не только F-16, это, кстати, касается МИГ-29, например, она не может работать, ну, покрывать все пространство, то есть есть то, что называется аэродромы подскока. Где они находятся, вот, мне неизвестных. неизвестно, информация стратегическая, аэродромов в Украине много, как именно это используется, неизвестно. Более того, все-таки возможности пребывания в воздухе и выполнения своих задач, ты понимаешь, что высоты разные, да, эксплуатация двигателей разные и так далее, все. Много переменных у нас есть. У тех же МиГ-29, там, Су-24 и Су-27, которые, 25 которые Украина эксплуатирует, отличаются от тех же 16 и Миражей. Сейчас там все Миражи будут. Вот, поэтому даже если мы предположим, что мы сейчас знаем архитектуру этих аэродромов подскока, мы не можем угадать, знать, как это будет с, с западными машинами, да и нам знать не надо ни вам и ни мне. Вот, но то, что они бьют по аэродромам, но ну, тут ничего нового, удивительного нет, да, бьют по аэродромам. Вот, они вообще-то так начали полномасштабное вторжение, вспомните, в 2022 году с ударов по аэродромам. Просто тогда хорошо, что залужны за несколько часов до все приказал передислоцировать всю авиацию, тем, тем, с, с, ну, спасая ее. Uh, так как бы нічого не поменялось. Не просто бить пародромами, Иногда, кстати, успішно, Он іноді у них кадри публікують, як там прилітають, то тут, то, то, то там. Просто нужно делать виводи з этих вот, э, случаев, які происходят. Ну, я, я надеюсь, тобто, что що воздушні угу. сили і генштаб делають виводи. Тобто, на вашу думку, ситуація стандартна, вона нічим не відрізняється і не схожа на те, що росіяни почали готуватися до появи э, в 16 на українській території. Тут, тут на самом деле как бы такая, знаете, палка в двух концах, потому что, с одной стороны, как бы, ну, логично, да, они должны подготавливаться, и вот вам скажут, если вы спросите, да, они там смотрят, подготавливаются, и какие-нибудь там среднего звена, их Z-пропагандисты будут там писать и говорить, что да, там, подготавливаться и важно. А потом окажется, что ничего не делалось, потому что, ну, знаете, как э, прилеты украинских дронов по Су-57, опять же, там, Z-пропагандисты, включая топовых, там, кричали и ныли, что, мол, говорили же там, э, убрать авиацию или строить защитные, защитные эти ангары, вот, чтобы закрывать авиацию, да, всего бы не было сделано. То есть это еще отдельно большой вопрос, сколько готовится или нет, но безотносительно всегда военные должны готовиться к худшему сценарию. Нужно отталкиваться от того, что они знают, они охотятся и готовятся. И удары как раз по аэродромам, вот, любым, опять же, неважно, вот это тот тоже в рамках этого. То есть всегда нужно отталкиваться от этого. Да, алищуки и этот, командование ну, высшее вообще должны просыпаться утром и прям вот такие вот смотреть. Да, вот русские целенаправленно охотятся и хотят уничтожить наши 16. И неважно, правда это или неправда. Просто всегда готовься к худшему. А те, що сьогодні повітряні сили спромоглися збити 7 ракет з 14 говорит говорить про те, що росіяни навчилися обходити ППО, чи в нас засобів менше стало? Нет, то, то, то же тоже, то тоже самое, смотрите, это как раз из, из той категории, когда у нас нет всего объема данных. Ну, посмотрите, сейчас вам передадут большое количество противовоздушных средств. Во-первых, там патриотов много, радары от Нидерландов, и пусковые от Нидерландов, АРСТ малой и средней дальности будут от немцев, и еще там 18 АРСТ, кстати, обещаны вам, я сегодня заходил на них, на сайт немецкий, педантичные немцы, очень скрупулезно. Все буквально до каждой как бы, боевой машины подсчитывают. До, до каждого сух, сухпайка у них идет подсчет. Вот строго там на сайте. Я смотрю: еще 18 ирисок когда для вас. Вот. То есть мы понимаем, что есть вот программа да, у нас период на конец этого года и на следующий вот по развитию ваших противовоздушных способностей. Мы не знаем, с чем это сейчас, сейчас связано. Это связано с тем, что у вас или стало меньше, или сохраняют, потому что нужно какие-то определенные объекты защищать, или это все готовится тоже к большой инфраструктуре, которую будут обслуживать F-16 и авиацию, потому что на нее ставится там определенный этот, ну, акцент при тех или иных да, там, обстоятельствах использования для того или иного. Мы же этого всего не знаем. А, знаете, вот, на самом деле, вот, почему нельзя на эти вещи смотреть так однобоко и, и просто, знаете, все так так именно максимально просто. Там сбили меньше, меньше ракет стало. Или там хуже стали попадать, или русские научились. Почему так нельзя делать? Давайте совместим две вещи, которые кажутся вроде бы несовместимыми: а, С-300, С-400 в Крыму. Вы в Крым превратили в Новую Чернобаевку, фактически вычищаете им постоянно а, днями и неделями. Если посмотреть сейчас вот по асинту, то есть объективные данные спутниковые снимки, постоянно стабильно уничтожаете. Казалось бы, какая связь между тем, что вы бьете по Крыму и уничтожаете С-300 и 400, и с тем, что, допустим, вот у вас ПВО изменилось свои алгоритмы действия. Возможно, вы раскрываете окно, готовите, точнее, готовите окно для какой-то ну, масштабной операции в Крыму. Сейчас меня не ловили на слово, я часто даже не про Крымский мост, на самом деле. Ну, флот или, или, по их авиации, парадромам, неважно. Есть много вкусных целей, куда есть, можно, можно бить. Вот. И для того, чтобы обеспечить возможность действовать через это окно, вам, вам, нужно будет мощное воздушное прикрытие. Предположим, я не говорю, что это так. Именно с этим может быть связано то, что поменяли вот ваши действия, там, да, ваши противовоздушные вот, возможности, да, силы и действия. Вот. Это К чему я это? Это к тому, что почему простому гражданину, под, под таким вот э, признаком, который он видит, да, там где-то что-то сбили, где-то что-то долетело, нельзя делать далеко идущие выводы в коем случае. Потому что он не видит стратегически глобально всю картину происходящего. И даже вещи, которые могут быть вообще никак не связаны. А обычно, как бы гражданин, он вряд ли связывает то, что там сожгли С400 где-то, или вообще за, по, за горизонтному радару нанесли удар дроном, и то, что там где-то вот шахет пролетел, где он обычно не пролетал до этого. Вот. А вещи могут быть связаны на, на самую прямую, потому что армия и вообще военная машина это огромный организм, который там часто очень многие вещи связаны воедино, ну, в глобально, в больших каких-то вот, операциях, вот, действиях, растянутых во времени, иногда на да, недели и месяца, целый месяц могут занимать. Вам кажется, что вот вы в июле там, или в июне что произошло, и вы не понимаете почему, а на самом деле отголоски того, почему так случилось в июне, произойдет только в октябре, например. Вот. Поэтому это просто к тому, что не стройте себя диванных Наполеонов и не стройте как бы, никаких далеко идущих выводов по каким-то первичным признакам. Я відштовхнусь, все ж таки від аналітиків інституту вивчення війни, які кажуть, що теж так Україна розчищає так ППО перед отриманням в 16 Тут мається на увазі саме Джанко і Сєвастополь Бельбек. Окей, в 16 не в 16 То така історія: чи можливо взагалі Росію критично позбавити ППО, от саме на півострові, а враховуючи те, що вони постійно щось підвозять, а ще в них є там С 500 не вивчена? От що ви про це думаєте? S 500 это просто ну, сменили бренд. Это как бы это тот же самый С400, как S400, глубокая модернизация, вот С-300, вот у них все там, как там Су-35, это а тут и Су-27. Вот просто да, там, западную электронику поставили, поменяли какие-то системы и подают это как новый самолет. F15, F16 на Западе уже 50 лет этим самолетом, больше 50 лет, на самом деле, вот его исполнилось в этом году и в прошлом. Но вместе с этим там просто идут блок, да, то есть в апгрейды. Никто не подает новый там блок 72 F16, как новый самолет. Вот, это тоже 16, его так и называют. Хотя между там, блок 20 и, и блок 72 у 16 это небо и земля, то есть это огромнейшая как бы, разница. Поэтому вот, это, не нужно думать, что когда русские какие-то там новые цифры приписывают, какое-то не изобрели новейшее там, вот, оружие. Это все советские системы, советское наследие. Вот. Просто где-то что-то улучшили, где-то западные поставили системы, электронику западную, авионику западную, все такие вещи. Ну или свою там улучшили, где-то немножко подкрутили. Вот, поэтому то, что в Крыму там что-то новое или не новое, не имеет значения. И самое главное, когда уничтожается ПВО, это время развертывания. Оно же не с неба падает сразу. Хоп, и появилось. То есть вы должны привести. Это, кстати, у них отдельный вопрос, как привести. Вы же работаете по их логистике. Вы поробные переправы уничтожаете. Да, там же вот отдельно у Буданова недавно, спрашивали, работает ли мост именно в плане там перевозки. Он говорит, да, что-то не перевозят, что-то через переправы, переправы уничтожили, поэтому и по мосту тоже двигается. Но вы же не просто так по этим переправам работаете. Потому что все эти как раз и, и радары, и комплексные системы, это тоже нужно как бы вот ввести. Это время. Вот когда речь идет про это окно, это не когда вы вообще уничтожили, а когда у вас вот есть окно между тем, как они привезут и развернут новое. И вы должны просто их поставить перед таким фактом, что каждый раз, когда они привозят и развертывают, и тратят на ресурсы и людей, прилетает и уничтожается. Ну, как эффект Чернобаевки был, когда у вас есть определенное место, куда постоянно прилетает. Или как остров из мины постоянно прилетала регулярно авиацией, байрактарами, артиллерией, кстати, на, этих, на, на баржах стреляли. Богдана впервые там ее был боевой. Ну, не дебют, но очень важный этот, важный такой, вот она сыграла роль. А, вот, и вот этот важный момент. И следующее последнее. Вам повезло, как бы, с одной стороны, вам не повезло, потому что Россия такая огромная, большая, но вам не повезло одновременно, потому что она неадекватно большая тому количеству ПВ, которые у них есть, объектов, которые нужно прикрыть. Аэродромы и города, всевозможные пути, маршруты воздушные, все эти стратегические объекты, загорелизованные станции, конечно же, ядерный потенциал, флот, который там находится, не только Черноморский флот, вот. это в том числе и речные всевозможные. Ну, то есть у них огромное количество объектов, которые нужно прикрывать. У Советского Союза, который был несравнимо богаче, чем Россия, и все у него было больше, несравнимо больше, у него были проблемы с прикрытием всего. То есть там отдельно разрабатывались концепты, как будут работать перехватчики, как будет разбита радиолокационная сеть и так далее. Это пояс, вот они безопасности создавали из сателлитов, вот этот вот соцблок так называемый, да, Варшавский пакт. Это все как раз было сделано из-за огромности территории, когда вот вы просто не можете все это покрыть. Поэтому удобство маленьких стран. Скажем, Израиль крохотная страна, там потом ты поставил там радар, все видишь. Там два-три радара, радара, все охватил. Поставил пару там этих батарей, ты плюс-минус сколько-то участок прикрыл. И любые другие маленькие государства. архитектура обороны Швейцарии, она тоже не замысловатая. Там гора тут, гора там, вот вы там поставили. Вот свои возможности. А Россия огромная, и поэтому им нужно это все рассветотачивать. Вот, и вы этим пользуетесь. Если посмотреть то, как вы бьете вот, дронами, как вы используете удары, в том числе по стратегическим ядерным объектам, ну, назначения, которые обслуживают ядерную их этот щит противоядерной этой защиты, вот это указывает на то, что вы как раз пользуетесь этой слабостью. Это правильно, это асимметрия. Вот если бы Россия была с тем количеством ПВО, которое у нее есть, но размером с Украину, вам бы было бы хуже, потому что было все сконцентрировано, было бы намного легче, проще, насыщеннее все насытить, прикрыть, так что у вас не прилетел бы там ни один дрон никуда. Вот. А так вы этим пользуетесь, что это огромный проходной двор. Вот. И тем, что вы продолжаете уничтожать, вы этот проходной двор еще больше расширяете. Да, вот можно так говорить, не, не окно, да, у вас, вот, а проходной двор, который вы хотите иметь гарантию, что точно вот ваши какие-то проекты, возможности, операции, которые будут, они пройдут через этот проходной двор. Дякую. Тепер спитаю вас про міжнародну історію. Маємо 50 мільярдів доларів, про які домовилися. Це з російських активів, там відсотки, але це буде такий одноразовий е, одночасний кредит. Я маю на увазі. А маємо безпекові угоди із Сполученими Штатами із Японією. А все це означає, що щось посунулося на заході, і Захід демонструє зрушення там я не знаю, перестав боятися Росії. Чи все це передбачувано і очікувано і. Тут про какие-то там сюрпризы и особые говорить не приходится. Слушайте, тот то, что Россия начинает меньше бояться, это очевидно, потому что хотя бы как меняется риторика в плане ударов по России. вот насчет денег, да, деньги вам давали, кстати, даже когда американцы тогда у них было все это, вот они на какой-то момент прекратили с помощью, э, были финансовые, там, вот вам пакеты помощи тоже... То есть сейчас 10 лет мне подписали. Я вот часто говорю, что вот эта финансовая да, помощь, она не менее важна, чем военная, потому что она позволяет ваш, ваш э, национальный бюджет высвобождать для военных там, проектов тех или иных, для развития своего ВПК, например. Вот. Ну, то есть когда государство как бы, сугубо мирное, не может давать на военные, как вот Япония, они не могут давать на военные, но не дают вам на мирное, вы это тратите там, на, на, на пенсии, на строительство каких-то дорог, вот, на детские сады. А, вот, свои, а свои гроши так-так. Так, да, да, он. да, а свои деньги, да, там на выплаты, на зарплаты, всякое такое, а свои деньги вы тратите там на, на, на Богданы, да, новую фабрику. Или вот сейчас с Винметаллом Укрбаронпром, да, сделали вот, э, объединенный этот э, цех на территории Украины по ремонту и производству. Ну, там же и Украина свое тоже вкладывает, конечно, не только как бы немцы все платили, ну, и как бы там зарплаты тем же рабочим платить. Вот, то есть, э, поэтому, когда речь идет про эти суммы, вот эти 50, да, которые Будут миллиардов долларов. Вот И там отдельный вопрос: э, э, ну, да, до конца года обещают, если фадерлайн говорила, что да, это вот уже вопрос закрыт, я так понял. Вот уже не, не дискуссионный, этом а тоже всегда хорошие новости, которые можно рассматривать в призме, как раз, военки, а не говорить, что вот э, только вот то, что нам дали там пушки, да. Паймарс или какие-то эти вот там, самолеты те же, и так далее. Вот, а, то, что, а то, что действительно указывает на то, что отношения меняются, в плане риторики, как минимум, это то, что удары. У ну, Столтенберга заявили: спросили, вот когда вчера было или позавчера, а, про удары авиации по территории России. Столтенберг говорит: вот на конференции: так Украина следует международному праву, защищается, а значит, это не эскалация. И в рамках самозащиты она может доносить удары, включая авиацию западную, про западную авиацию говорил, по военным объектам на территории России. Россия – это гипермилитаризованное государство, там все военные объекты. Вон, а Белгород это большой военный лагерь, да, мосты, железные дороги – это все легитимные цели. Э, вот, э, то есть это ого-го, бомбить и бомбить. Вот, э, вы можете себе представить, что Столтенберг такой в 1922 году сказал? Когда вот воодушевление было, и вот весь мир встал на стороне Украины. Ведь казалось бы, да, вот сейчас говорят, что как бы вроде бы люди устали, меньше этого воодушевления. Уже никто на, на, на журналах Time не изображает там Зеленского и этого, и, и Залужного, там вот этот железный генерал. Да, когда-то, то есть, хайп был вот такой большой. Uh -huh. ну, ну, был хайп, и было вообще все очень круто. Но вам вот как бы не давали, и не самолеты, и никто не говорил Столтенберг, генсек НАТО, да, бомбить Россию. Сейчас вроде бы как бы и в тайм не изображают, вроде бы говорят меньше, и больше какой-то все этой вот возни есть, вот такое и так далее, и вбросы кремлевские про усталость. А зато по факту мы видим, как говорят, ну, разбомбить их нафиг. Ну, я перевожу с дипломатического, как бы, вот, понятно. Он так сказать не может, но если с ним поговорить <laughs> не на камере, а в личном разговоре, как бы, он скажет, фиг разбомбить их, как бы, знаете, Почему я как бы так говорю? Потому что вот, например, Мили, который был очень, очень, очень осторожный, как любой военный, он очень осторожный военный, всегда очень дипломатичный был. Он же сейчас экс, да, отставной. И там недавно у него брали интервью. И он там говорил про Израиль там и вот э, то, что Израилю вяжут руки, не дают расправиться с ХАМАС. Он говорит, вы представьте себе, что если бы вот на, по, по, относительно населению США, которые, сколько там у них, несколько сот миллионов населения США, сколько там, 300 у них, 250, что такое население. Вот, э, и он посчитал, что если вот как вот в Израиле тысячу гражданских вырезали, убили, в США это было бы десятков тысяч убитых гражданских. Он говорит, если бы нам такое сделали, вы все представляете, что бы мы сделали? То есть авиация бы просто смешала бы, как бы, вот с песком быть тех, кто это сделал, как бы. Неважно там без всего этого нытья, там гуманитарный кризис какой-то и так далее, там газа, не газа и так далее. Он бы такое сказал, если он, когда он был, это, конечно он такого не сказал бы. Так вот этот Столтенберг, как бы вот перевод, если переводить с дипломатического, который по легитимным целям на территории России западная авиация, ну, украинцы, мы вам даем десятки самолетов вот, блок 52, MLU, это, да, блок 50-52, вот, возможности, вот, самолеты Дереловым даем, там, миражи уже отсыпал Макрон, вот, разрешение дали, все, так в ваших руках, вот, бомбите, вот, делайте, вот, добивайте своих целей. Дозволи є, кошти дають, літаки дають, зброю, пакети військові зараз дають, Україна розчищає ППО на півострові в Криму. Чому тоді фронт досі повзе на захід Покровський напрямок, а тому, Часів що їх Яр, більше. надскладна ситуація? А тому, що ну, їх більше. Так. А тому що їх больше, тому що воюють люди, воюють не самоліти, воюють не ДРЛО, воюють не f 16 і воюють ні столкнетлічно і не Мілі Вот. воюють українці, воюють люди. И у них просто их больше. Их больше. Так, а их будет меньше секунду, завжди. Секунду, ситуация может измениться. Секунду. Их, их ну, на фронте, на боевых, без логистики, без всех этих срочников, которые обслуживают и так далее, именно солдат боевых, примерно полмиллиона, по разным оценкам, около полмиллиона на территории Украины. Это много. Вот. Это очень много. Вот. Так, а, а у вас ситуация... у вас не полмиллиона солдат боевых. Угу. Я розумію, але виходить, що ситуація ніколи не зміниться. Ну, тобто, потім буде Покровськ, Краматорськ, чи як? А до чого всі ці кошти обладнання, это, это, військова это, это, допомога? Це від вас залежить. Я пам'ятаю, що у вас в 2022 году на вас кабинет вообще ніхто не ставив, ви андердог були. То есть всі считали, що вопрос низка днів, і все закінчиться. В Німеччині говорили офіційні лица, все, це вопрос решений. Как бы, все, України не буде. Тому Краматорськ чи не Краматорськ, це он зависит от вас. потому что воюют не самолеты, это все зависит не от долларов из Японии и не от самолетов Нидерландов, например, Потому что ни доллары и не самолеты не воюют, воюют люди. Если вы не хотите допустить захвата Крымоторского, не будет захвачен Крымоторск. Если вы хотите полностью очистить демилитаризовать Крым, вы демилитаризуете Крым. Это все полностью зависит от вас. Вам дают инструменты, но инструмент сам по себе молоток не построит дом, его построят люди. Без молотка этого не сделают. Ну, и молоток сам по себе этого не сделает. То же самое с оружием. Это, ну, как молоток, пила, да, вот, вот, ящик. Это, кстати, на военном языке Израиля штаб этого, штаб, ну, военный штаб называется этот э, ящик с инструментами. Ну, то есть, как бы, намек, что вот, да, ну, ну видите, эти инструментами, что должны люди пользоваться. Вот, вам нужно, во-первых, действовать, во-первых, нужны люди, и у вас идет мобилизация, у вас законы приняты и так далее. Это важно, это нужно. Э, вот, э, это первое. А второе, это то, что... Но в любом случае нельзя гнаться ну, симметрично с Россией, потому что ну, их просто больше, их сколько там, 140 миллионов, их больше и у них больше ресурсов там, тех или иных, потому что действовать асимметрично. Ну, это уже много сказано было, да, вот эти же удары по это очень правильно. А, авиация вот, в, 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 в совокупности с возможностями, там, вот уничтожения противовоздушных сил, там, с самолетами ДРЛО и так далее, тоже предоставляет вам определенные асимметричные способы действия. Авиация тоже можно симметрично ее использовать, как и вообще любые. Вот. Вам постоянно нужно искать асимметричные пути, и ваш генштаб постоянно должен... Должны быть финт такие аналитические отделы, которые должны постоянно искать асимметричные пути как действия. Не линейные, не в лоб. Uh, так, ну у нас, в частности, не линейные силы беспилотных систем, вот созданы хотя... Это, кстати, uh, Мария... пример, да. Это да, важно. Да. Да, Берлицька... я, я извиняюсь, перебиваю, mm -hmm. но это важно добавить, что это очень круто, что силы беспилотных систем созданы, вот СБС, и вот, и там Сухаревский, то, что, да, действительно человек с опытом, который вот взошел с самого начала войны, э то есть, да, это не советская школа, да, у вот, как бы там, это новая кровь. Вот новой украинской армии, будущего Украины. Это, это очень круто, очень правильно, это действительно симметрия. Но нужно не забывать: не, не попасть в ловушку эту, в такую теплую ванну, что все сделают роботы. Вот. Это все только зачаточно Или где-то появляется, потому что все люди начинают от оператора, инженера вот, и солдата. В конечном итоге прийти вот мой флаг, потому что называется на английском языке boots on the ground, вот. это, сол, это солдат, это человек, это не робот. Е, Марія Берлінська, керівниця центру підтримки аеророзвідки, яка лобіює в Україні якраз навпаки роботів, і каже, що робот має все робити і прикривати піхотинців. Вона каже, що і прапор е, також може встановити дрон. Насправді, ну це е, відповідаючи Кирило Буданову, який говорив, що так чи інакше, от як ви зараз. Е, е. І я до чого? До того її згадав, що вона каже, що росіяни все одно випереджають нас технологічно. Ми створили тут цілий новітній рід військ, а росіяни все одно попереду, тому що з ними Китай. І ви погодитесь з такою думкою, чи ні? Вас так. Да. Запад ні. Запад нет, нет. Тому вам нужно максимально далі інтегрувати свої mm -hmm. можливості. Западом ви часу Запада. У вас прописано в Конституції, що ваш путь в НАТО, Євросоюз. западный как бы, путь развития, сейчас западной цивилизации. Это долгий третий, третий путь. Знаете, сейчас ну, украинцы возмущаются, и справедливо, сейчас говорю не к тому, что как-то вас пожурить, я полностью на вашей стороне в этом плане. Возмущаются, что почему Запад не воюет, почему Запад не проливает кровь вместе с нами. Вот, как бы, мы стараемся, мы боремся и так далее. И как бы, вы полностью правы, но просто нужно не забывать, и как бы, объяснить не значит оправдать, что Запад пришел к тому состоянию своей гегемонии, через Большую кровь, и сотни лет, как бы войн, страшных революций, там и Кромвель вели, французской революции, Наполеон, и Американской революции, гражданская война в США, и так далее. Они-то помнят это их традиции. Они помнят это, их, их национальные герои это очень важные вехи. Они не говорят: о, Боже, когда-то была война ужас! Какой все давайте их запомним, Нет, это все национальные герои, их помнят. И как бы они хотят, и видят я сейчас говорю про элиты. То есть там Столтенберги, другие все, там американские, особенно республиканцы, которые очень, очень любят этот пафос весь такой, около такой мессианский пафос, они очень любят республиканцы. Хотя, чтобы вы доказали через кровь, что вы можете быть в этом их большом семействе вот, евроатлантической западной цивилизации. Вот. Не просто так американцы придумали этот термин, что тогда было сказано в 19 веке американским классикам, да, кто-то один из основателей, что дерево свободы нужно, дерево демократии поливать кровью патриотов и тиранов. Раз какой-то там несколько десятилетий ими, ими было сказано американцами вот и поэтому да вот Россия действительно как я уже сказал нельзя вам с ними симметрично гоняться они больше вас во многом и технологически от Китая получают вон там станки оборудование и так далее вот но Россия не технологичнее и не богаче. И даже Китай технологичнее, не лучше Запада. Китай ворует, инженерингом у Запада. Он идет за Западом. Да, он пытается догнать. Да, он пытается попереть гегемонию США и обойти, но он еще этого не сделал. Они вторичные американцам. Китайское оружие вторично западному оружию и технологиям. Все передовые космические технологии, все передовые технологии в плане медицины и, конечно же, оружия, инженерии, компьютеров, это все по-прежнему Запад. Да, в Китае есть много там успехов, но даже китайские успехи, они опираются на Запад. Ну, Европа – это один из главных рынков китайских, как бы это напрямую все связано. <связано> вот. Поэтому вам важно быть, да, вот почему я упомянул про, это очень крутое новость, то, что Сринметалл и Укрбронпром вместе организовали. Ну, больше, больше договоренности, больше, ну, спивпрации, это что называется, и вместе взаимодействия с этими, с, Западними всіми консервами, фірмами, вот, можливостями, стартапами і так далі так, так. Останнє питання про людей. Ви сказали, що не тільки літаки, не тільки зброя, люди все ж таки це використовують. Міністерство оборони вражене результатами рекрутингу, співвідношення добровольців і мобілізованих в армії, один до трьох. І другий інфопривід Роман Костенко ну це був тиждень тому. Казав за травень в Україні мобілізували більше людей ніж за останні півроку. Чи означає це, що зараз наповниться резерв і послабнуть мобілізаційні заходи? І умовно кажучи, чоловіки, які ухиляються і не хочуть бути викраденими з вулиці, е, можуть заспокоїтися. Чи Україна буде перманентно постійно е, в цьому процесі жорсткої мобілізації знаходитись? Слушайте, я не знаю, какой план у вашего генштаба и у вашего руководства политического. Вот. Вопросы мобилизации напрямую связаны с вопросами экономики. Это вообще прямые как бы, вещи. У нас у нас по Израилю просто у нас напрямую мобилизация, и возможность воевать в армии связаны с экономикой. Это вообще ну, прямые вместе вещи. Вот. Как я уже сказал, вам дают деньги. Ведь никто не раскрывает полностью карты, какие действительно реальные там суммы, куда они идут, особенно очень эфемерно, да, дают 50 миллиардов. А куда? Что? на ну, что они пойдут? Перспективные какие-то, да, в проекты в инновации или в обеспечении инфраструктуры и восстановления. А еще отдельно есть целая куча обязательств и тоже денег на восстановление. Ну, много разрушенного. Мы же этого всего не знаем. Это все экономический базис. Поэтому мы не можем делать никаких выводов насчет мобилизационных возможностей. Более того, я вам скажу, что не то, что у меня нет ответа, на это, хватит или не хватит, даже ваше руководство до конца нет понимания, потому что они впервые в такой войне находятся. У меня как-то было, помню, год назад встреча с представительницей генштаба ну, там по рабочим вопросам, с вами консультировались. Мы разговаривали, я формально официально там ответил, и потом как бы так за чашкой кофе, неформально она мне говорит, это было еще, когда? еще весной прошлого года, Говорит, Игаль, вы себе не представляете, она говорит, да что такое огромное войско, у Украины такого не было никогда. Силы обороны все вместе со всеми. Вот. У -у -у. Мы просто ну, теряемся, как лабиринт. Насколько сложно. Многие проблемы просто из-за того, что армия огромная, большая. Вот. Все силы обороны иметь в виду с Нацгвардией, с СБУ, боевыми подразделениями, и так далее, и так далее. Вот. И нам сейчас очень тяжело. мы впервые никогда такого не было. Вот, ну, до 2022 -го года у Украины там нет опыта. Поэтому нужно не забывать, что вы многие вещи делаете впервые и фактически как бы через тер не пробираетесь. Вот. Да, исторически вы сто... были те или иные, вот там у воз... вас такие подобные случаи с теми или иными государствами, войнами и так далее. Но там были никогда 40 лет назад, 50 лет назад, 100 лет назад. Ну, технологии же другие были, люди другие были, средства коммуникации, связи другие были, все другое было. Вот. То есть при ваших означающих, при ваших всех возможностях вы многие вещи делаете впервые. В том числе и такую огромную мобилизацию при финансовом обеспечении, суппорте и поддержке Запада. Ну, виходить, що тільки спостерігати і досліджувати тут і зараз завершение. Ну, закончил я, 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 просто тем, кто со стороны наблюдает, да, но ну, тем, кто внутри в этих процессах, вот главное, чтобы не останавливаться, а пробираться через эти тернии, ну, создавать новые, фактически. Дякую, Ігаль Левін, ізраїльський військовий оглядач, був моїм співрозмовником. Якщо вам, пані та панове, є що додати, будь ласка, у коментарі під цим відео я чекатиму на ваші думки. Тисніть подобайку під відео і підписуйтеся на канал.